А, ну жаль, что тебя не завалили. Ну, честно. Ну, блядь. Видишь, какой ты добрый. А мы валили в аэропорту ваших всех. И потом. И ты я брал с пацанами. Донецкими нашими. Привет. У тебя там сзади какая-то тряпка опять валяется. Зачем ты смотришь, что у других что-то есть сзади? Я же на твою не смотрю. просто у меня -то, тоже ничего нет. У тебя ничего нет, да. Кроме моей любимой страны. Донецкой Народной Республики. А ты в Москве же. Что зачем ты говоришь? Ну да, ну сам запас. Так а если ты любишь Донецк, так а что ты в Москве? Я два года служил и решил все. Так а что ты да? Если ты любишь Донецк, что ты делаешь в Москве? По работе приехал. Потому что в Донецке невозможно жить, поэтому. Почему? Потому что воды нет, условий нет, мусор элементарно даже не вывозят. О чем ты говоришь? Воды да. Разграбили, разграбили Донецк. из чего воды нет? Разграбили прекрасный. Из-за того, что из-за того, что попали на Украину, из-за этого. До тех пор, пока коты не было на нашей земле, все было хорошо. В Донецке и вода была, и работа была, и люди ездили, и футбол устраивали, аэропорт работал, международные рейсы. Боже, какое счастье было, шахты работали, предприятия, развивающийся регион, самые высокие зарплаты по всей Украине. Боже, красотища! Я приехала в Донецк, в 13-м, по-моему, да, в 13-м или в 12-м году я приезжала в Донецк, я офигела. Он намного красивее был Киева. Сейчас что, дырка какая-то? захращены за... Боже. Занедбанное, занедбанное место. Жители Третьевосточного поселка города Донецка. Многострадальный Третьевосточный поселок. Обращаемся с требованием к главе нашей республики, Денису Владимировичу Пушилину, восстановить водоснабжение нашего поселка. 2014 -го года поселок терпел, наверное, терпит, и будет сколько еще терпеть происходящий беспредел в отношении ЖКХ? А воды нет на поселке уже, наверное, на ну, восьмую, десятую подачу. А на поселке проживает 80% ветеранов боевых действий, детей ветеранов боевых действий, погибшие Жои, погибшие мужья, которые воевали с 2014 -го года говоришь одновременно со мной вот а перед, зачем ты мне говоришь это зачем зачем ты мне это говоришь я прожил всю жизнь Донецке. зачем ты мне это говоришь Для того, чтобы тебя понимали... какой что ты прожил ты в москве сидишь ты пир бол какой покажи паспорт донецкую и прописку показывай. показал бы только не буду не будешь ты не донецкий Будешь мне рассказывать будешь на мне на рассказывать с... какую-то дура что ли Ну честно ну, ну, хочешь я фотку покажу с донецка то что у тебя есть фотка с донецка не доказывает что ты жил в донецке что ты родом с донецка а, блядь. украинскую ты мову испилкуешься а, разумее испилкуешься целиком то полностью можно дать свет полностью спелкуешься Ну розговорю. да. Ну, ну розкажи говорити. добре тоді, розкажи, як справи в вашій домовині. В домовині. Домовой? Какой домовой? Не домовой, а домовин. Ти какой то української мови не знаєш? Ты кажеш, ти спілкуєшся, розумієш. Так, знаю. Ти говори, хоча б, я, не так розумію, я нормально з тобою спілкуюся, кого тих, ти почему ты. Когути, чому ти говориш? Я з тобою нормально спілкуюся. Я питаю, ты як, як, як справи? Як справи, як справи питаю в твоїй домовині? Хорошо, у меня. А, ну так что відразу відповідати. Треба было відразу відповідати, а не что домовой, домовой. Так, домовой you know, домовой домовой. говоришь, а потом спрашиваешь. Що... Ух ты, пацюк. Ты давно такий пацюк? Крыса сама ты. Ты давно такий патючара? <laughs> Крыса, это ты. Девушка, слушай, там где-то. Так украинскую! З ну, тобой на русском. Українську, на йо! Зачу? Ну то кажи, що ти з Донбасу, що ти з Донецька. Ну так розмовляй! Не хочу! Так я не хочу! Мова бидло, Ти який ти донець! Скільки тобі років? 35. 35 п'ять років. Так, да, войвать пошел я. Боже, яке О, ти нікчемне! Яке ти нікчемне? Ти виріс в Україні, ти, якщо ти не брешеш, так, допустимо. Якщо ти виріс в Україні, в тебе не може бути такого акценту, такого катарського, розумієш, коли ти розмовляєш українською. В тебе, тебе катапський акцент. Та хоч 300, та хоч 300, хоч 300 років ти там прожив на тій Московії. Якщо ти, якщо ти жив в Україні, якщо ти жив в Україні, ти Бол, я, б... а я докажи, что ты из Донецка. Я бывший старший следователь Украины. Докажи, что ты из Донецка. Я говорю, я бывший старший следователь Украины. По твои слова, это все Докажи, доказы, доказывай. Как? Ну, паспорт покажи, прописку. Да не буду я тебе паспорт свой показывать. Ну, так а что, да прописку покажи. Не свой паспорт, а прописку в паспорте. Я понимаю. Первое. Ну вот паспорт, паспорт. берешь? Ты бы сейчас Российской Федерации паспорт. паспорт российский. Ось, таки, ось такой стоит, на ось на такий паспорт, правильно? Ну да. Ось такой паспорт. Берешь паспорт и прикрываешь, да там прописка, ось. Вот. Закрываешь, и тут написано Хабаровский край. Ну и ты с российским паспортом, ты что там делаешь с флагом? С ума сошла? Ну, я в оккупации просто была, мне вынуждена была получить паспорт, тряпку. В оккупации была? Какой-то оккупации была? Херсонская область. А, а давала там тоже всем? Нет, только с сотрудничала с спецслужбами украинскими. А, ну, жаль, что тебя не завалили. Ну, Честно. Ну, блядь. Видишь, какой ты добрый. А мы валили в аэропорту ваших всех. И И Дебальцева я брал с пацанами. Донецкими нашими. Ну ты ты Я тобі показала да, да, паспорт. Я тебе показала. Я тобі показала паспорт. Я тобі показала паспорт. А ти? Покажи мені паспорт. Я сейчас не пойду. В ну так не підеш. Так в тебе є права. Покажи права. Права тоже в машині. Що то всі документи твої в машині? В машині, да. В телефоні, в телефоні у тебе немає фотографії паспорта. Копії. Отвечаю, я могу показать хоч ці фотки, тут все равно порможу. Копії немає? Да нету, отвечаю. Ну так ну так что а ты, как можно верить в твою Ну, хочешь, верить? Как тебя зовут? Как тебя зовут? Артур меня зовут. Ты кажешь, что ты номеротворец. Ну да. Как прозвище твое? Не скажу. Ну так, если ты номеротворец, то чего ты боишься? Я ничего не боюсь. Ну так мы же вон... теперь проверим. Я же говорю, девушка, там, где ты готов. Ты, блядь, паспорт. Не... Ловила, я па я па услуги госус... Госуслуги есть в телефоне? Звісно, є. Ну, там є прописка. Ну, Но телефон новий, я його кавчаю. Слухай, слухайте, послухайте, слухай. Я можу повірити, в тебе, по-перше, тебе український акцент, будь-яке українське слово в тебе з українським акцентом. Жоден, це велика для нас, українська мова це великий бонус. Бо ніколи, ніколи. Не зможе говорити українською мовою. Він завжди буде з акцентом той язика, що вона пробивається. Це перше, друге. Ти не показуєш паспорт, не показуєш прописку, не показуєш госуслуги і пишу, що тут дати там, кого-то воював. Як е окупант росіянець, я повірю, що ти воював. Розказуй. Розказуй, Ти або що сказати? Поляница. Что это такое? Ты не знаешь, что такое поляница? Поляница? Ну. Что это такое? За гугли. Поляница? Да, это хлеб такой есть. <laughs> а <были> поляница. <laughs> ну да. А что смешного хотя бы расскажи? <laughs> Я ж кажу, українці, україночки, переходьте всі на українську мову. Це найбільше, найбільше відмінник нас від цих Вони ніколи не зможуть бути подібними до нас. Ніколи, щелепа не в ту сторону. Якщо не хочете, щоб ви були руськими, ми Ні, вас вважали. Москалями, чи ще якось там, окупантами, то, Андрій, ворогами. Переходьте то, на українську то, мову. Ну, а ну, Зеленського это совсем другое. Понимаешь? тут Зеленський? Ми що про Зеленського говоримо? Да, я тебе просто. Шо, ну, до то, чого то, тут Зеленський? І... Що тобі до Зеленського в і поїсти? Чого? Тобі до Зеленського, кажу, в Срацій поїсти. Ближче трошки. Так, і що це? да мы вот батальон Восток. Батальон Восток? Разделение. Конечно. Я Востоке был. А что это за батальон? Донецкий батальон должна была знать. Скиф у нас был начальником батальона. А какая бригада? Не, кота, подразделение кота был. То есть Воно служило а, в батальйоні, не знаю, яка бригада, представляєте? Какая бригада? Це что дура? Там не было бригад никаких. У нас были подразделения. Я вот был подразделение кота. Как це немає бригади? Та да, от так не було бригад. Ну Пацаны, як це не було? Створено в 2014 році. Створена в 2014 році. А воювали з 13-го. Ну, так ты в 14 році створено. В 14 році створено 114 та окрема мотострілецька бригада. А ти був в батальйоні Восток. Ну, батальйон… — Ну, так це 114 та бригада. Это потім, может она когда-то стала, 114-й. Потім вже коли то стало. потім вже оно коли то стало. У нас було просто батальйон Восток. Все, Всі пацаны, кто приходили, слухай, а ваша емблема? Це ваша емблема? Нет. В смысле нет? Что такое? Без понятия. Там можно, можно любую эмблему себе нах***ть здесь. 114 отдельная гвардейская мотострелковая и дунайская бригада. ДНР. Ну, так а что это за хуй? <губ> <губ> что это Я за... Понимаю. Что это за герб? Что это за Советский Союз? <губ> а что Даже если это так, то что <губ> Мне нравился чем-то советский Первый американский космос. А, а пара, где, а пара, где? А, где, а где сейчас плюс. дислоцируется? А где дислоцируется 30 сейчас? 30+.. А где сейчас дислоцируется бригада? А можете еще координаты дать. Не знаю, там еще что-то. Ну какая? Ну так все информация Но, же есть вопрос, в Википедии. Как? Ну так я вопрос тебя перепроверяю и, в... с что информацией, которая есть в Википедии. Девушка, где ты мышей ловила? Я говорю, я готов. Ну, к... ты, ну ты такие пиздол. Да, б... Ну загугли. Я не буду рассказывать ничего. Ты чего? Гонишь, это военная тайна. 25 травня 2014 року батальйон прибув в Донецьк. 26 травня брав участь у штурмі Донецького аеропорту, в ході якого потрапив у пастку та зазнав значних втрат. 5 червня 2014 року батальйон Восток атакував КПП Маринівка на кордоні з Росією, Потрапив під вогонь українських сил, втративши кілька вантажівок і не менше 20 осіб загиблими. 29 грудня 2016 року. Під час Інтернет-конференції Олександр Ходаковський заявив, що протягом 2016 року батальйон Восток втратив 200 бойовиків загиблими та ще більше, більше біля 300 пораненими, що становить майже 70% сумарних втрат батальйону за два попередні роки. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року Полк разом з іншими частинами взяв участь у початковому наступі на південь Донеччини у бік Маріуполя. Наприкінці року 11 полк, які інші формування псевдореспублік Донбасу офіційно був інтегрований до складу регулярної армії Росії. Это в 2017-му. Ні, 22 в, в 22 му я, я Це в 22-му. Я служив до 16-го. Це в 22-му. Дві контузії отримав і ушло. Воно видно, що ти Мам, контузино. Мама, настояла говорить, домой падала. Так він хто не знає. А де дислокувався Восток батальйон? Я не буду рассказывать. В 14 роте, да? А где сейчас находится ваш батальон? 14 році, в 14 році. Так ты служив в цьому батальоне, ты не знаешь? Так может он сейчас там есть. Ты что, думаешь что ли? Да, в Макеевке. В родничке? Таким, вот, в родничке? Так, в... в макеевском доезд. родничке? Урез, Хорошо, ты, откуда ты сказал? Скажи мне, пожалуйста, что это. С Херсона. Нет, я, укра... я, Хабаровско... я с Хабаровского края. А, то есть ты предательница Родины? Не, я что, присягу давала Родине? Да. <свят> Нет. Когда паспорт получал? Нет. Не, я не давала никакой присяги. Ну, это ты так думаешь? Mm -mm. Да. <свят> да. да, то есть ты предательница Родины. Ты пришла, сейчас там сидишь, кому-то что-то рассказываешь, и берешь ты как, типа, знаешь, вот самое смешное, был бы я необразованный человек какой-то, глупый, ты бы уже давно бы все это выяснила, то, что ты хотела. Вот. Но по факту ты настолько глупая. А ты образованный? Же... Какое у тебя образование? У меня Ярослава Мудрова. Ну что за образование? Академия. Ну, на кого ты учился? На мента. Я же старший исследователь. А, на мента? А, менты, конечно, образованные. Конечно. Да. У меня три высших образования. Вы менты высших менты образованные. Да, да строительная. Да, главное, ребят, вы увидели, кто она. На Твиче подписывайтесь, пожалуйста. А ты что, в эфире? Ты теперь, сегодня будешь звездой у нас. Ты в эфире? Да, а ты нет. Так надо было предупреждать. Почему? Ну, потому что надо предупреждать, что Попадай ты в эфире. Подай в суд. Подай в суд на меня. Ну, это надо ехать в Россию. Ну, приезжай. Расскажешь. Да не, не ну, могу послушать. поехать. Я уже не могу поехать в Россию. Я им там, что да как. Я не пойму, как можно стать вот было такой, как ты? Ты у меня предать это спрашиваешь? Людей. Отечество, предать людей. Какое отечество? Я Нет. никакое отечество не предавала. Какое отечество? Да успокойся, чувство. я никогда не в России не была, успокойся. Да даже если не была, ты предаешь свой народ украинский. Если ты Каким образом я предаю свой украинский народ? А, я на когда... наоборот помогаю нашему ну, украинскому народу. Наоборот. Смотри, присягу, присягу, когда дают. Наоборот, я, я помогаю я нашему украинскому народу. Нашему украинскому народу. Я тебе больше скажу. Я это изначально догадывался. Точнее, не знал, догадывался. Что у тебя там куча паспортов и так далее. Но есть другой момент. Ну, видишь, молодец, умничка. Молодец, вот себе шевроны пошли такие и носи с удовольствием. Молодец. Ой, был бы, знаешь, как говорится, был бы сейчас не тот день, когда бы я хотел бы просто пообщаться. Ты хоть я меня буду... не снимай, пожалуйста. Я бы тебе кучу бы, кучу бы показал шевронов, которые я бы снимал. А как ты относишься к девятому мая? Как ты относишься к девятому мая? Великий праздник, день победы. А ты дедушку на палочке носишь? Советского Союза. А? А дедушку носишь? Дедушку? Ну да, портрет дедушки носишь? У меня дед не воевал. Не Нет, воевал? А я, а я ношу дедушку на палочке. А я носила дедушку на палочке. Ой, ты дед, за что ты так движухи захотелось, дед? Ах ты дед, мразь такая. Почему ты так вот оскорбляешь президента Российской Федерации? Ай, блядь. Тебе Я никого зацепить, не оскорбляю. Это дедушка, какой то какой это, презид... это президент научи. Российской Федерации, подручники это дедушка Рюрикович. Том, Почему ты том, мне угрожаешь? Почему ты мне угрожаешь? Все свободы слова нету, что нельзя говорить свое мнение про президента или что? Можно говорить свое мнение про президента. Я могу говорить. Свобода слова. Что ты, ты горишь? Поляница. Глупая и интеллектуальная. Ты, видимо, что, мужик не пи***? Ну, тебе больше нечего сказать. Ты горишь, гори, гори, гори. Гори, гори, гори. Гори вообще, ты что? У меня есть девушка, кого можно пи***ть свои, как бы. Ну да, свою конечно, еби. Вот и отличие. Ось резница между Россией и Украиной. У них баб а у нас женщин кохають. Вот разница. У них даже слова такого кохати немає, У них такой «любовь» есть. Ну и что? А кохаю это не «любовь»? Не кохаю", «любить», Кохают, кохают. Какая разница? Суть. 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 Вот у меня была девушка в в Елизавете, это там, где Романовка, там, где Екатерина. Ты мне это там, где. <связать> Там, знаешь, я, как, как как кто в, тебя я смотрит? В... Реально? Ты в эфире сейчас. Конечно. А, а докажи, что ты в эфире ты пока можешь подписаться. А докажи, что ты в эфире. А как я, я Ну как ты в Ютубе? Ты, ты, ты в Ютубе? Нет, а... я и не американские компании не поддерживаю. А где ты? Твич. А твич это на русская, в... да? Ну да. Не знала? Не я не знала, что Твич это российская. Нет, ВИЧ это не, не российская, трова российская. Ну там полуроссийская, российская, полу белорусская, полу. -белорусская. Пойми как. Кажи, я, правильно. я, осв... Кажи, да, я, Владимир, Кажи, Владимир, я освечен. Кажи, я Слава России, как говорится, ты умничка. Поддержал. Слава с российским. Слава с российским двухсотым. Слава России, правильно, молодец. Всегда. слава с российским двухсотым. Слава. слава, слава, слава. Да, да, да. Особенно, когда ваши 26 тысяч тел забрали ваши. Сколько? А. Извини, цифры ошибся. Шесть, шесть с половиной. А потом еще в два раза по две тысячи. Шесть с половиной, а потом еще два раза по две? Ну или по тысяче. И опять, я, опять я, ошибаюсь. Я не знаю. Слушай, а теперь с... по поводу, давай по поводу обмена телами. Почему Россия отказалась от нам, обмена тел? Почему? Мы приняли тела, вы дали... не не, вы отказались шесть. от обмена тел. Не, вы отказались забирать свои тела. Да вам так суд лучше. Нет, это у тебя Мединский так вам насал. А, Почитай да. меморандум, который Мединский привез в Стамбул. Почитал. Все земли это наши земли. Так а где ты сейчас эфир видишь? Твиче. Чего? На Твиче видишь. Твич, да? Твич не разрешает вести рулетку. Кто тебе такое сказал? С ума сошла? Нет, я не сошла с Ты заходишь, там есть специальное общение с людьми раздел. Так Twitch это американская компания же. Почему ты говоришь, что это российская? А? Ну, Ютуб я, я точно не поддерживаю, потому что ä, Роспотребнадзор запретил Ютуб. И я поддерживаю полностью Российскую Федерацию. А зачем, а зачем запретил? Потому что Ютуб разносит пропагандистский контент. Как? Вы? Ну, там, где вы ходите с, ходите с факелами кричите москаляк. Так вы можете плачь, на это плачь. не смотреть. Ходите, зидхай кидаете и так далее. Так ну, вы можете на это плачь. не смотреть, зачем вы на мы это смотрите? Мы не поддерживаем, понимаешь, а их поддерживаем. Как это вы фашизм, если вы фашисты? А в чем фашисты? Во всем. Во всем. Экспансия, экспансия это один из признаков фашизма. Шовинизм это один из признаков фашизма. Имперскость это один из признаков фашизма. Вторжение в чужую страну это один из признаков фашизма. Переплетение церкви с государством ⁇ это, это один из признаков почему? фашизма. Милитаризация государства, начиная со школьных лет, ⁇ это один из признаков фашизма. Победа бесия ⁇ это один из признаков фашизма. Вождь <пауза> во главе государства ⁇ это один из признаков фашизма. Несменность власти, диктатура ⁇ это один из признаков фашизма. Все, все, все признаки а фашизма все под Россией, под копирочку. Ну, смотрите, ты говоришь, что украинцы в и кидают, что там какие-то нацисты, но при этом, но при этом это россияне не признают украинцев как целую нацию. россияне не признают. Ты мне скажи, как тебя зовут? Ксена. Оксана? Ксена. Ксена? Что, принцесса воин? Да. Был сериал такой. Да. Помню да. Что, реально родители их назвать? назвали? Ну да. <laughs> Жестко. Не, я тоже не армянин, видишь, но... Ну тут... ты спрыгнул с темы, да? <laughs> Чего? Я кажу, спрыгнул с темы. Так потому что ты задолбала вести, вот честное слово. Лучше поговорили... Ну так гражданин. я тебе еще раз задаю вопрос на русском языке, чтобы так? ты понимал. Нет, нет даже интересно. Чтобы армяк, ты что пони... понимал, что что Кугут. Мы с тобой друг друга перекрикивать. Ты хочешь этого? Давай. Так, ты вопрос. перекрикивай, вы, не перекрикивай. Ты называешь украинцами нацистами, докажи. Легко, тебе ссылку скину. Где вы орете с флагами, бандеры идете. Орать с флагами, бандера, это не нацизм. Хорошо, Азов. Это не нацизм. Никто не признает Азов а, нацисты. Символика волка это не нацизм. Нет, Хорошо. это Хорошо. не, это, не, это не нацистская а, символика. Да, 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 да. Угу. И это не символика волка, это national idea. А, конечно, конечно, конечно. А когда они писали а, рак, на ракетах детям Донбасса, тоже не нацист. Кто писал? Россияне? Не, ваш, ваш. Покажи Донбасса. видео, где они пишут. Я тебе фото покажу. Фото это не доказательство. Фото, где написано на ракете что-то. Без проблем. То есть ваше фото это нормально. Не, подожди, Когда фото, наши... где что-то написано на ракете, Я... это не доказательство, а, что, для наших... что это писали для ТЦК, украинцы. Львового для ТЦК еще кого-то. Это нормально. Можно. Когда наши уничтожают ваш ТЦК, чтобы люди вздохнули. То есть это хорошо. Я согласен. Нет, россияне вот. боятся, потому что Россия не получает. Поэтому они боятся мобилизации. Они срывают мобилизацию а всякими возможными методами. Изначально, изначально обратился Хок к народу Украины и сказал, военные, украинцы, похоже, нам с вами б... сложите оружие, нам с вами будет о чем договориться. Его послали за русским кораблем. Потом начали пускать пропаганду про мобилизацию. Это не сработало. Мобилизация проходит, все нормально. Теперь уже надо бить по ТЦК. Надо бить по ТЦК и говорить, что это украинцы радуются. Найди хотя бы мне, хотя бы одного украинца, который радовался и вздохнул, что ударили по ТЦК. Хотя бы одного. Ваша, знаешь за что? Покажи хотя бы одного украинца. За то, что один по-русски говорил Ваш боец убивает одного за то, что по-русски базарил, а второго за то, что не выполнял приказ. Хочешь, я а тебе, по пок хочешь я тебе покажу, как россиянин а пытался, сдавался пытался, в, в плен. Россиянин сдавался в плен, а его его же солдат российский и прикокошил. Ага. Кнуряка, кажется, до да мене про преда... Кажет, я предательница отечество, и как ты свое отечество предала. Как ты могла отечество предать свое? А каже, я учился в Харькове, я мент, я, укра... я служил в, в украинской ментуре. Ну, это же просто Ну, теперь найдут. Теперь найдут.